Моя прелесть. Она сломалась, больше не работает. Что делать? Как вы поняли, я доебал колхозную зипу. И теперь мне нечем подпаливать спизженные бычки. КРЧ все просто берем и плетем фитили с проволоки и веревки. Потом берем мультитул из фикс-прайса и бомбим эту зипу. Пока она не развалится, как Советский Союз. Как видно, что зипа, мало того, что паленая еще, и как будто ее достали из преисподней, колхоз ее второе имя. И поэтому надо будет там, так и написать. Потом вытаскиваем вафлю. Если вы нищий, то засуньте ее себе в ватник. Дальше запихиваем туда фитиль, и бежим пиздить из аптеки вафлю. Нет, ватные диски. В общем, повторяйте за мной со 100% гарантии, у вас нихуя не будет работать. Теперь заправляем ее отходами от изготовления нормального бензина. Как вы видите, все заебись, но лучше купить оригинал и не ебать мозги с паленкой.